Слава Марии! Последняя новость, связанная с появлением на Солнце дыры больше в 20 раз, чем наша планета, и что оттуда несется энергетический пласт на Землю, который будет влиять на человека, не соответствует действительности. Потому что Солнце это не звезда, а реактор, который находится примерно от плоскости 5000 километров. И вращается он вот таким образом. У него есть три траектории: уже, шире, выше, ниже. Есть город, в котором всегда только день. Туда установили камеру, которая следила за движением Солнца, которое вращается вот так и никак по-другому. Поэтому подобных явлений на этом объекте быть не может. Но так как люди чувствуют изменения в себе, то через новости говорят, что это Солнце. Но на самом деле это климатические установки, которые могут влиять на физику и психику любого человека. Допустим, в стране происходит нежелательный мировому правительству переворот власти. Чтобы подавить массы, включает на такого уровня вибрации, что люди чувствуют себя мрачными. И есть вероятность, что они разойдутся. Либо же наоборот, надо, чтобы сместили власть. Поворачивают тумблер, и человек испытывает раздражение. Повышается процент. Билл Гейтс создал около 10 лет назад комитет, который называется «Клуб хороших людей». В этом комитете было принято запатентовать явления, большинство которых считает, что они природные, но на самом деле они рукотворные. Например, как дождь. Но только те, благодаря которым можно создавать экоэнергию. Самые популярные: солнце, движение воды, ветер. И если они получат этот патент, то тогда они смогут устанавливать налог тем странам, которые используют только экоэнергию. Допустим, нет там атомных электростанций. К примеру, там ветряные мельницы. И все. И компания Билла Гейтса говорит платить столько. Если страна не может позволить себе, они все это выключают. То же касается и Солнца. Ведь химтрейлы, которые летают, не только тяжелые металлы выбрасывают, один из которых барий, за счет чего наш организм подпитывается, а благодаря другим технологиям можно будет управлять как джойстиком любым человеком. Также химические трассы могут быть и серы, которые просто закроют доступ к Солнцу, из-за чего растительность начнет снижаться на Земле. Это и будет признак того, чтобы, когда включат функцию голода, человек не подошел, не сорвал у себя на огороде яблочко, его просто там не будет.